Значит, я помощник на момент от Украины Виктор Сегодня Чумага, я сейчас приехал как раз в, э, в СИЗО Хмельницкой области, и знал, то, что есть, здесь люди, которые находятся на 58-й, мы решили с вами побеседовать э, о самой зоне, о вас за что бы так сидеть и так далее. Представьтесь, пожалуйста, и скажите, расскажите про себя в двух ну, словах. Ну, я Петровский Валерий Сергеевич, 10-15 -го, -го года рождения. Нахожусь на 58-й, 10 го года рождения. Ой, года. За протяжении... что вы садитесь, сколько сидите, сколько вас? 12 лет, сижу за разбой. За разбой. На протяжении дали 15 прислуг. 10 го года сижу на 58-й. На протяжении вот этого 8 лет мы сняли воды, сделали город от Именно тем доводили меня, неоднократно меня скрывался, резался. Туртуры вот эти, неоднократно проводили. И репрессировали, значит, меня. Содержали на таких местах, что вообще невозможно находиться. Вы можете рассказать об этих местах? Да, но страшно. Но сейчас уже там уже как там, уже, там, лучше бы, там что-то получше. Было те времена еще очень ну, у нас давайте будем... Мы... Крысы, мыши, снарядья, а, Давайте мы будем говорить про период новосяка да. нас интересует. Плохо очень пропустим. Блин, ну, наверное, камеру так хорошо, что не могу. А, расскажите, пожалуйста, вот э, как сейчас 58-й при Новосядове? Что там делать? Постоянный угроз. При песне угрозы постоянно. То есть к людям придираются, да? Да, да. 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 Общение пластов закрывает он а какие они ищут основания, типа, чтобы закрыть человека в изолятор? Да вообще, вот там идешь примерно с кем-то поздоровался, ты всего лишь поздоровался. Для них это что то что рубеж это убежье, там, нарушение. И мы сразу закрываем этот изолятор. Но затем опять же начинают провоцировать там парень, там, ну, там, что ты поздоровался, а что человек, человек человек поздоровался, что это. А скажите, пожалуйста, вот сколько раз вы были в изоляторе? Какие там были условия? Я много раз был. Ну, я слышал, что там на 58 есть такие камеры, которые, в принципе, запрещены, что там людей сажали. Есть. Я знаю, что вы сидели именно в такой камере. Неоднократно. Неоднократно, неоднократно да. Расскажите про эту камеру, что за камера и как вы туда попали. Как я туда попал? Ну, сделал какое-то на маленькое нарушение, но я забыл. Примерно даже с кем-то поздоровался. Ну, то есть это же не нарушение, потому что просто Я считаю, что это нарушение. Просто он вышел сперва первого ничего? Нет? нет, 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 я просто ответил за него, он я с ним на свежем месте. Он поздравил связь на И они пошли что это нарушение, да? Да, каким-то по их там, между ну. ними. Закрывают изолятор, садят такие комнаты, потому что они там невозможно сидеть. Там крысы, мыши, тараканы. А сколько вы там сидели? По-разному, там по 15 суток и по 10 суток. Иногда а -а -а. бы сидел и по КТ вот это, чтобы без месяц недели сидела по пять месяцев и сколько в итоге получается вот таких вот нарушителей много типа как вы вот которым там сделали такое замечание что он там поздоровался или еще там что-то много, много да много есть то есть мы можем их охарактеризовать все эти действия администрации как вот именно издевательство да да это да, существенно да это звать допустим, с родственниками встречались, где там вот адвокат приезжает или еще что-то. Дают, дают, но ну, редко. Ну, а скажите, насколько мне известно, ваши из сейчас по 391, да? расскажите, за что? За что? Ну, якобы я там постоянно нарушил. Слишком злостные нарушения. Ну, якобы это как? А на самом деле я что добивался свои человеческие права. Вот расскажите, пожалуйста, об этом. Вот я хотел, чтобы меня кормили то, что у меня законно положено. Чтобы не давали мне вялую там, картошку или вялую рыбу, которая на ваших ну, червями. Зачем? Ну, такой страшный. А что там еще у нас mm. Я не знаю. Все, там mm. Все, mm. все, все очень хорошо. то есть вы как бы в шоке, я бы в шоке. Да, mm. в шоке. И, так, И... по 309-й меня шума, я так сказал. Так что... а что по 309 я как бы... Не-не-не, по 309-й я ошибаюсь. И что, каким образом они вас подвели? Как вот все таки это случилось? Писали на меня, не в основном, рапорта поставили. Кто? А фамилию можешь назвать? Макаринский. Это тот, который ты убивал? Да, меня избили тоже. О, вот, вот, расскажите. Да, обвели меня, когда уже дали, рассудили меня, вот эти дали, мне, по 391 31-го месяца, не знаю, где там, месяц. И они мне в конце их перенесли. Вот вы знаете, я хотел бы от вас сейчас услышать. Это да. извращенная форма причем. Я хотел бы от вас услышать, это рассказывали как бы другие люди, но сказали, что они над вами сделали, mm -hmm. что я как бы на вас сказал, что вас надо полечить. И один из его работников один халат, да, же, шапку да. с красной там. Да, да, да. На вас не непосредственно. Вот расскажите об этом. Ну что, в общем, меня привели из изолятора на, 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 на комиссии. Вместо того, чтобы меня еще там ну, посадили на, на, на сутки, они меня взяли и провели какую-то пропагандистскую силовую беседу. Причем вот этот Магрицкий взял за себя какой-то белый халат. А что там подробно, пожалуйста, об а. этом это подробно? 24 мая меня, за, меня привели на комиссию, После, э, мне, мне дали сутки, добавили еще сутки. И после того начальник Новосадова сказал, чтобы да, провести дополнительную установку этого такси. И они меня забили один э, комнат, вот это их называется, там такая есть. Кинули на пол, сняли меня штаны, как достали какое-то весло. Вот это что все напали на меня, я не давался тоже. Поскучивали на руки, побили меня, я потом еще на второй день еще просто поскрывался до этого, сказал в Это где-то зафиксировано, что вы стоите? Да, я вызвал милицию, приехал, Вы написали, почему вы это сделали? Я, что я Почему я скрылся? Да, да написал. Там, потому... что они над вами так и сделали? Да, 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 тоже избили меня. Вот, да. А у вас как бы какие-то там телесные повреждения были? Да, были, да. Ну, задница была синяя. Ну и так, так По спине, по, по спине, Да, немножко было. Ну, было нормально. Они на камеру не снимали это? на камеру? Да, на да. Ну, я не знаю. Возможно, и если... Ну, я слышал, что они там и часто это, знаете, используют. Да, видео да. Да. да, да, да. Только есть такой да. да? снимают то, что им надо, надо. А когда мы требуем... Макринский когда это делал, он смеялся? Он? Так. Я не видел, смеялся, наверное. Там и смеялись, и били меня да, да, снова, В этим веслом, и там еще. Там и да. там, вы прошли такое унижение, да? Да, полностью. Да да. да, да, да. Смеялись, смеялись и А э, кого-то еще подобные вещи не делали или нет? Думаю, что да. Да, делайте. Понятно. А что еще вы можете сказать из тех издевательств, которые мы с вами проводились? Вообще. Беспредел. Вы не бойтесь. Да, беспредел. Занимаются беспределом. Ну и насколько я знаю, как бы вы согласились на пропозицию прокурора, подписали как бы с ними угоду для того, чтобы ну, там, признали какие-то вы свои нарушения, чтобы вам дали какие-то. Ну, вот я не, не составлял, когда уже просто был суд у меня, и там последнее слово у меня мое было, они говорят, типа, ну что можно сказать, вы признаете свою а я ему сказал, да, так. на самом деле, да, это рапорта мои, я это все делал, ну никакого договора я с ними не заключал. Я не хочу. то есть вы это сделали для того, чтобы уйти с этой зоны? Да, это да, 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 потому что постоянно вот эти ущемления, вот эти туртуры, ну, как я слушаю. То есть и вы согласились признать ссоры для того, чтобы только уехать с этой зоны? Да, они подвели меня до этого. Я же не более еще играть, потому что моей. У вас адвокат был? Да не было. Не было адвоката? Не было. А почему? Да. Они же обязаны были дать адвоката с центра. да. Да твоя что хотят. Был там адвокат. Даже если кто-то бы был. Где был суд? Суд взялся. Взялся. Без... Когда это было? 16 -го. А чего вы сейчас здесь находитесь? А вот меня только посвезли, привезли сюда. Сейчас куда-то на, на другой на другой, лагерь сходим. На другой лагерь приедете, да? Да. Но вы, наверное, рады, что у вас 58 й вырвались. Да. Ну я смотрю, что вам очень больно в душе. Да, очень да. Что бы вы хотели сказать на вас Чтобы он перестал из-за вас Особенно на досужье, которые находятся там. А народным депутатам что бы вы хотели сказать? О помощи в Чтобы они остановили этот беспредел, да? 58 КБ. Да. Помощь. Их не могу